Добрый день, добрый вечер, доброго времени суток, мои дорогие. С вами я, Амира, и мой канал Амира Таро. Приветствую вас всех у себя на канале. Благодарю вас за донаты, за подарочки, за добрые слова в адрес моего канала. И вуаля, на сцену выходит фиолетовая змеечка, зеленая змеечка и розовая змеечка. И давайте мы с вами посмотрим. Карта дня, что нам нужно знать, что гремит, что стучит, что на пороге сегодня у нас стоит. Что нужно знать фиолетовой змеечке? Тем, кто выберет фиолетовую змеечку. Что нужно знать тем, кто выберет зеленую змеечку? И что нужно знать тем, кто выберет розовую змеечку, прекрасную, волшебную. Так, и смотрим, пожалуйста, с вами. Так, фиолетовую, пойдемте сюда. Что нужно знать нам с вами? Что нужно знать? Фиолетовая закрытая дорога, медведь, сила, оморочка. Не поняла. Что тут за ночь произошло с вами? Сейчас, секунду. Закрытая дорога, медведь и оморочка. В чем дело-то? В чем морок? В чем морок? Привязка к вашей сердечной чакре. У кого-то здесь есть привязка к сердечной вашей чакре, поэтому ваши дороги до конца не открываются. А что за привязки есть? Фиолетовая, имейте в виду, что ваши дороги до конца не открываются, здесь показывают мне, потому что кто-то все время вяжется к вашей сердечной чакре. Вы какого-то человека или ждете, или любите, а человек просто в привязках имеет. Ящик Пандоры. Сейчас, подождите. Судьба, зависть, черная магия. О чем это речь? У кого-то из вас не открываются дороги, да? Дороги. Почему? Потому что есть морок. Вы какого-то человека держите близко у себя на сердце, а человек, вот если девочка, да, вы какого-то мужчину, или если девочка, вы какого-то мужчину держите на сердце, и есть привязанность к вашему сердцу, какого-то мужчины, привязка прям к сердечной чакре. Из-за этого ящик Пандоры постоянно на вас валятся какие-то магические происшествия. Если мужчина, то держит на сердце какую-то женщину. У этого человека большие проблемы. То есть у вас не открывается до конца дорога, судьба, дорога судьбоносная, потому что вы о каком-то человеке все время думаете. Женщина думает о мужчине, мужчина думает о женщине. У этого человека, этот человек вам друг или враг? На самом-то деле, кто этот человек вам? Вы обижены на этого человека? Друг или враг? Вы хотите исполнить свои желания, но вот эти постоянные мысли и обиды на какого-то человека вам не дают открыть судьбоносные дороги. Слушайте, кто тут в обидах? Завязывайте обижаться. Давайте проработайте свои обиды. Или обращайтесь, будем как психолог, я с вами буду работать. Найдем эту обиду, где она сидит. У кого-то не открываются жизненные пути, дороги. Почему? Потому что есть морок, оморочка. Вы еще какого-то человека держите близко к сердцу. Он к вам все время привязывается. Если женщина, то вы держите какого-то мужчину на сердце. А мужчина не такой уж порядочный. Женщина не такая порядочная, о ком вы думаете все время. У этих людей большие проблемы и препятствия. И через привязку сердечную другого человека к вам на вас сыпется ящик Пандоры магии. То есть это не на вас идет магия, а магия идет на человека, который вы держите в сердце какого-то мужчину или женщину. Вы о нем думаете. Думаете, наверное, что этот человек вам судьбоносный.
А человек себе гуляет там направо-налево, и у этого человека, который привязан к вашей сердечной чакре, на нем куча магии. А вы то, что о нем постоянно думаете, вспоминаете, и эта вся херня валится вам и закрывает вам дороги. Фиолетовый, имейте в виду, человека, которого вы держите на сердце, он вам не по судьбе этот человек. Ну вы видите, черная магия, его черная, на него идет куча магии сейчас. Может быть, даже вы делаете чистки и откаты ему бьют. Что надо знать? Аисты. Семья тупик из-за этого у вас. Вы никак не можете обрести семью, вы постоянно о каком-то человеке думаете. Есть привязка к вашему сердцу. Кто этот человек? Ну-ка конкретнее. И что сделать фиолетовым? Отпустите какого-то человека из своего сердца, на которого вы обижены. Вот когда обида есть, да, обида это очень, а вы обижены здесь на какого-то мужчину, мужчина обижен на женщину. Когда есть обида, это тоже бинарка. И когда вы о нем думаете со злостью, с болью, создается снова и снова бинарный канал. Мы его сколько бы раз не отрезали, но создается бинарный канал. Опять ваши обидки, воспоминания, что этот человек с вами как-то подло поступил. И все, вы оба-на, и сразу сами к своему сердцу прям привязку сделали. Какого-то мужика. Мужчины к женщину. Из-за этого ваша судьба до конца не меняется, до конца не открываются ваши дороги. Из-за оморочек отпустите какого-то мужика или женщину. Ну-ка не падать мне тут. Быстро все стало в норму. Здесь вам нужно отпустить обиды на человека, как бы вам больно человек не сделал. Ибо на этого человека сейчас идут и бумеранги, и магия какая-то от других людей. Но это все. Он привязан к вашему сердцу, и вы эту магию вместе с ним проходите. Сейчас на вас ничего сделать нельзя. Но зато на нем много магии. И вы это вместе с ним проходите как карму. Нахера оно вам нужно? Спрашивается тут. За это у вас безденежье, я ничего не поняла. Что тут за энергии новые пришли такие? Или кто-то новый пришел? Вы постоянно делаете неправильный выбор, остаетесь в нищете, в бедности. Кто меня сейчас смотрит? Ну-ка, сигнификацию. Кто меня смотрит сейчас? Человек, который пашет как лошадь. Работа. А что он пришивает, этот человек, который меня смотрит сейчас? Сердце, иллюзии, водоворот. Вами все равно кукловодит какой-то мужик или женщина. И этот мужчина привязывается, пришивается к женщинам, привязывается, пришивается к сердечной чакре. Прям конкретно мужик сидит на вашей сердечной чакре. Вы на него обижены, тут не любовь. Проработать это немедленно. У мужчин сидит в вашей сердечной чакре какая-то женщина. Но здесь не любовь, здесь обиды. Отпустить это все. Отсечь, отпустить этого мужчину, отпустить этого женщину. Прям можно взять лист бумаги и написать, что я тебя отпускаю, я больше на тебя, ну, то есть я тебя не прощаю. Я не говорю, что взять, простить, если этот человек вам сделал много бед. Взять, прям сесть на листочке бумаги, написать свои обиды на человека, на мужчину, на женщину. Прям лист бумаги А4 взяли, без всяких клеток, линеек. И пишите, пока вы не выговоритесь полностью. И сожгите это, и развейте. Привязанность к вашему сердцу мужчины и женщины не дает вам открыть до конца дороги. И мужик вяжется к вашим работам. А что надо сделать? Вы как папа Карло тут пашете, и до конца не открывается рабочая сфера ваша. Жизненные дороги до конца не открываются. Обида ваша не дает, а на мужчине на этом много магии сейчас. Отпустите, если это бывшие, отпустите их.
потому что все это к вам липнет. И они еще вяжутся. А что нужно сделать? Вот как я сказала, через лист бумаги сжечь. Все поможет это? Страх, развилка, сплетни. Из-за этого в доме разрушения идут. От сплетен, от страхов вы сейчас защищены. Сделки, что тут? Это бывшие ваши, понимаете? Бывшие ваши все время на вас, к вам вяжутся, к вашему сердечной чакре. Откройте это все. Напишите все обиды, на что вы обижены на своих бывших. Бывшую, бывших. Сожгите это прямо на листе бумаги. Сядьте, чтобы вас никто не трогал. Ну, полчаса времени. Эти люди в вашем сердце, это боль вашей души, да? И вот на них сейчас очень много магии, на них идет удар за ударом, и обида создает бинарную привязку. И на этих людях много магии. Но вы вместе с ними все равно проходите это. Отпускайте обиду, иначе вы не освободитесь тут никак. Что нужно знать? Что обида на людей вам не дает двигаться дальше. Вы сами создаете бинарный канал, вспоминая, обижаясь. Прям отпускайте. Вам должно стать все равно, безразлично. Только в таком случае вы освободитесь. Ну-ка давайте, еще раз переспрошу. Хорошо. А если фиолетовая змеечка моя вот, пропишет все обиды свои на одном листе, на двух, на трех, проплачьтесь, проругайтесь, проревитесь и все это сожгите. Тогда ваши дороги, жизненные пути откроются. Обида вам не дает двигаться. И притом этот мужик, вместе с ним вы проходите карму его опять. Любовь, ясность, шабаш, приворот. Здесь мужчина и женщина очень подлые. Вот на кого вы обижены. Бесконечные привороты вам клепали. Закрывали вам деторождение. Сейчас им идут наказания от ведьмы, да? А вы их бережете в своем сердце. Вот знаете, вот кто-то тут из вас может жить с таким ублюдком еще до сих пор. Или с такой бабой. Или вы все равно на них обижены, но все равно вы или живете, или вспоминаете о них. Вот, моя сила, да, бьет их за вас и ваших детей. Чистка идет. А вы то, что держите их в сердце, вы сами их защищаете, понимаете? И вы вместе с ними получаете мандюлей от сил. Здесь нужно бывшего вообще. Вот сядьте, полчаса времени возьмите, днем, утром, вечером. Пропишите все обиды, боль, сколько он вам боли причинил, сколько его родня вам боли причинила. И тогда вы до конца очиститесь, понимаете? Вы здесь кто-то в голове все это перебираете и без толку все. До конца дороги не открываются. Убирайте обиды, тогда вы сможете открыть себе дороги судьбы. Потому что есть привязка этого к человеку, к вашему сердцу. Через обиды. Бинарку сами создаете. Здесь никто на вас не магичит. Сами создаете бинарку, вспоминаете и вместе с этими уродами проходите все, что на них идет магия. А может быть даже сейчас идет на них откаты, скорее всего. И вы все это с собой таскаете. Вот зачем это вам? Спрашивается. Отпустите весь негатив. И не создавайте сами бинарки. Ну-ка, еще 2 секунды. Зеленая, подожди-ка. А тот, кто отпустил обиды на своих бывших, проработался, прописал все это, у вас как открывается дороги судьбы? У вас как открываются дороги судьбы? Кто с этим всем проработал, вам стало уже все равно на этих людей? Сон, ритуал, разбитое сердце, сила, оморочка, закрытая дорога, бездействие. Здесь ночью проводили на вас ритуал, привязку к вашему опять сердцу делали. Хоть вы проработаны, хоть вы не проработаны с обидами.
Сегодня на фиолетовую было ночью во сне. Ритуал делали. Разбить вам сердце. Сила вас защищает. Морок-оморочка в бездействии, что у вас закрылись дороги. Здесь пытаются вам, как это сказать, навязать вам это. Вот у кого нету привязки к вашим бывшим, этот ритуал на вас не лег. Бездействуют. В спину они вам ударить не могут. Дорогу вам закрыть не могут. Ничего не могут сделать. Тот, кто отпустил. А тот, кто не отпустил, на вас это все ложится. Отпускайте обиды, не вспоминайте ничего. Так, зелененькая. Иногда тяжело отпустить, но здесь надо отпустить, иначе вы не открываете до конца свои дороги. Не открывается. Им сейчас бумеранги вашим бывшим летят и всей родне. А ваша обида, вы постоянно вспоминаете, в голове крутите и опять создаете бинарку. И опять создаете бинарку с воспоминанием. Прям вообще отрезали и все. Садитесь и пишите. Все обиды на их родню, на их род, на все. Все это опишите, опишите 1 раз, 2 раза, проплачьтесь, проругайтесь, проматеритесь, как говорится. И сожгите это навсегда. А тот, кто это уже проработал, они ночью делали ритуал сегодня, ваша родня вся, бывших. Оно на вас не ляжет и не ложится никак. Вам пофигу на них. Так, зелененькая. Что тут? С глаз привидение, святая вода. Что нужно знать вам сегодня? Так, еще раз вернусь к фиолетовым. Зелененькая, извини. Вам нужно знать, что на вас сегодня фиолетовые проводили ночью ритуал, пока вы спали. Привязывались к вашей сердечной чакре, чтобы вы опять расстроились, обиделись, разозлились, вспомнили что-то, могли утром проснуться с мыслями о ваших бывших. И опять оба-на бинарку создали. Прям все описали и сожгли, и забыли про этих мразей вообще. От слова вообще. Вот кто это проработал, на вас не лег этот ритуал. То, что они там делали привязку. Так, зелененькая, все, тебе и возвращаемся. Так, с глаз привидение, святая вода, проклятие на ком-то лежит. Вот кто вас гладил, да, люди из прошлого, на их глазах сейчас лежит проклятие. Люди сплетники, люди из прошлого, здесь больше женщины. Вы освободились, очистились от этих женщин. Вот раз, два, три, да? 3 женщины какие-то. Вы освободились от них, вы очистились от сплетен. Вы освободились от сглаза каких-то 3 женщин. Они 3 сестры, 3 подруги. Я не знаю, люди, скорее всего, через рабочую сферу с вами связаны. И те, кто, вот когда вы освободились от этого, эти люди прокляты, их глаза прокляты, потому что они вас все время сглазили. Сейчас у вас развилка с этими людьми, хоть мальчики, хоть девочки, смотрите. 3 сестры, 3 подруги какие-то. Женщины очень глазливые. Сейчас их глаза прокляты за то, что они вас пожирали глазами. У вас развилка сейчас с этими людьми. Вы очистились от этого. Эти женщины сейчас сидят в страхах, боятся от вас, что вы магию им пришлете. Что вы теперь, как змея, сами их можете ужалить. Да, боятся очень сильно вас. Что к ним летят удар за ударом. 3 женщины какие-то. Ну, больше рабочая сфера я вижу. Так, что тут? Любовь, иллюзии. На рассвете что? И 4-я еще есть тут. Что на рассвете было? Еще одно нападение, что ли? На рассвете смерть случилась вот этой хитрой лисе. А кто ты? Хитрая лиса — это мужик, которого сожрал рак. Ёпа мать.
Вот у этих 3 женщин, да, у них то ли зять есть, то ли это их сын. Вот эти 3 женщины, да, которые вас сглазили, их глаз сейчас проклят. Эти женщины, они, я бы сказала, все-таки они больше из одного семьи, из одного клана. И у них, в их роду, мужчина на рассвете сегодня, понимаете, на рассвете сегодня, утром, случилась смерть мужика, которого сожрал раковая опухоль. И он в этом во всем запечатан. У вас в рабочей сфере есть какие-то 3 соперницы. Они, скорее всего, 3 сестры и ближние родственники, дальние они родственники, но они родня. Конкуренция в вашей рабочей сфере. Блин, не могу пить, хочу. Вот у этих людей какой-то мужчина умер сегодня утром на рассвете. Раковая опухоль. Он в этом запечатан и смерть. Вы от этого очистились, от сглаза вот этих проклятых людей. И утром мужик ушел. Этого мужика рак жрал. Он их родственник. Он их родственник. Вы почистились от сглаза, их глаз сейчас проклят, понимаете? Глаза, даже их глаза прокляты. Потому что эти люди, когда видели, как у вас идут рабочие дела, когда видели, как идут ваши рабочие дела, они вас глазами пожирали. И у этих женщин есть то ли сын, то ли зять. Какой-то у них умер сегодня утром. Вот он. Да, он началил, это подарок. Да, после ритуала нашего с вами. А ему переход. Эти 3 женщины, они потеряли своего сына, брата, зятя, я не знаю кого. Вы тут должны знать, у кого из этих, у них в роду какой-то мужик был, который болел раковой опухолью. Он загнулся. Сегодня на рассвете. Эти люди как-то жалили вам в спину. Вы этим людям могли дать работу. И глаза прокляты. И у вас с ними сейчас развилка. Вы уже сейчас не общаетесь с этими людьми абсолютно. Это какая-то бывшая работа. Здесь вас могло какое-то семейство постороннее. Это не ваше семейство. Это посторонние люди, которые выжили вас из рабочей сферы. Но они потеряли мужика. Смерть, все. За магию, которую... Это вот хитрая лиса, это мужик этот, который весь и уже, может быть, и изрезанный, потому что раковая опухоль. И ему переход. Все. Что нужно знать? Здесь ваш враг буквально проклятый. Проклят, его глаз проклят. Куда теперь они посмотрят, знаете... Здесь люди сжирали глазами вас. Вот куда они посмотрят, да, вот люди какие-то, как разрушители. Есть люди настолько глазливые, куда бы они ни посмотрели, все уничтожается. Вот с вами 3 женщины. Одна, возможно, уже давно умерла. 3-5, у кого-то 8 лет. Это одна из этих женщин могла уже умереть тоже. У кого-то 8 дней, у кого-то 8 лет, у кого-то 8 месяцев назад она умерла. Но еще ее 2 сестры оставались. Вот больше они сестры. Теперь, скорее всего, вот этой женщины мужик умирает. В общем,
3 соперницы в рабочей сфере потеряли сегодня мужчину. Утром на рассвете мужик умер. У него была раковая опухоль. Вы тут должны знать, кто это. Вы очистились от их глаза. Куда бы они сейчас ни посмотрели, что бы они ни пожелали, им будет обратно. И через их глаза же им будет назад возвращаться все зло. Вы знаете, какие-то злобные люди, озлобленные. Вы очистились от этого. Все назад. Куда посмотрят, попытается кого-то сглазить, писец им будет. Здесь мужчина умер. Здесь могут быть семья мусульман, почему-то мне показывают. Семья мусульман может быть. Потому что я мусульманскую энергию здесь чувствую. Вот как-то так. У вашего врага потери мужчины. Или сын, зять, муж у кого-то ушел. Такой мужчина, знаете, ну, может быть, лет 50 ему. Почему-то, сейчас я попробую его описать. Мужчина лет 50, может быть, высокого роста. Мужчина за 1,80 м здесь. За 1,80 м такой. Высокий, худой, длинные руки, длинные ноги, какой-то несуразный. И, возможно, он мусульманин. Мужчину могут звать Асан. Асан. Ну вот, как-то так. Ну, не знаю, у кого-то, может, и Александр. Ну, что-то на букву А. У кого-то Александр и Андрей. Ну, мужчина вот такой длинный. Длинные руки, длинные ноги. У кого-то мусульмане, у кого-то могут быть и русские. Ваших врагов потеря. Так, розовый. Что нужно знать вам? Вольт, заблокированное время, кандалы. Вольт, заблокированное время и кандалы. Алкоголь. Рассорки, бумеранги. Опять же, на рассвете кому-то прилетел бумеранг. Здесь люди какие-то через вольт, ваш вольт могли в какой-то, я не знаю, в какую-то банку совать. Фотографию какую-то банку совать. Через это как бы вас держали, тут какую-то блокировку в какой-то стеклянной посуде делали, да, держали вас в кандалах, возможно, заливали это все еще алкоголем, да. У этих людей сейчас идет скандал, ругань, война. И тоже в 4 утра им прилетел бумеранг. Прямо в горбатую спину. Это черная кошка. А кто ты, черная кошка? Это та, с кем вы боретесь. Какая-то баба берет тут ваши фотографии или делает вольты. И в какие-то банки стеклянные вас складывает, закладывает, блокирует вам время. Вы с этой женщиной боретесь. Ей сегодня на утру прилетел бумеранг. Такие ебанутые создания, господи, прости меня. Не хочешь ругаться? Ну. Каждая дура, которая взбрела ей в голову, что... А вы тут заслужили, чтобы вас в банки совали? Ясность в чем? Ясность, ведьма. Ясно, что я, ведьма, да, которая защищает вас, надавала этой бабе по башке. Ну, что-то мне баба вышла. Так, а вы делали что-то ей? Ну, смотрите, опять закрытие, блокировки. Короче, вас блокируют, делает шабаши, и вас типа закрыло в какой-то банке стеклянной, вас, может быть, даже и детей ваших, да? Фотографии, ну это суки, есть тогда фотографии ваши. Вас и ваших детей. И вы типа заблокированы, вы там сидите, а она ваш ресурс забирает. Да нет, вы ничего не делаете. А за что с вами так вот эта вот черная кошка, которая сейчас в спину влетела и которой мы сейчас надавали по темечку?
Ты вообще женщина или мужчина? Кладбище. Она баба, которая переклады все делает. Опять какая-то обиженка на вас. Ну, закрыты все эти обиды, до вас не доходят. Тут еще одна крыса есть, которая в карму попала. Мы настучали им уже по тыкве. Мои дорогие, тут вас блокировки делали. И сегодня через... Вот кто-то, видимо, новую чистку с вами сделали. Кто-то новые чистки сделали, потому что буквально на утру полетели бумеранги. Тут еще одна есть. Крыса попала в карму, в полном затмении сидит. Их обиды на вас никак не действуют. Переклады их на вас никак не действуют. Какая-то тут из них одна ходила на кладбище и пыталась сделать переклады. Все вас блокируют, где-то в каких-то банках там держат. Княгиня херова. Пыталась свои переклады сделать на вас. Переклады обид. Переклад чего ты хотела сделать? Ваш рассвет, ваше общество хочет. Вам развал личности и болезни хотела вам переложить. Ну нет, это закрыто. Так, еще одна есть. Здесь у вас куча народу выползла. Еще одна эгоистка есть. Вот крыса, которая, да, она тут в карме и в затмении полном сидит. Вообще с башкой не дружит, вообще не понимает, что происходит. Человеку карма нахлобучила так, что места мало ей. Так, еще какая-то черная кошка есть, с которой вы боретесь, которая вас в банках держит все. Третья эгоистка. Тут третья или четвертая уже пошла. Это что? Эгоистка тут с черной книжкой моментально по Эросу отхерачила. Закрадники. За то, что вам самообичевание делали. Здесь делали вам на голову, чтобы вы с ума сходили. Древо. Сила. Сейчас вас защищает. И все этим женщинам все назад. Они могут даже быть вместе. Вот, а черная кошка, крыса. Потом вот она еще одна. Тут мы с вами им по тыкве настучим всем. Их 3 или 4 человека. Я что-то уже заблудилась. То есть сейчас сила все зеркалит им назад в обратку. Кто-то новую чистку сделал. Кто-то поставил зеркальные защиты на зеркала, которые я вам давала. И моментально подлетели бумеранги. Плюс я вчера усилила. Вас все в каких-то банках держат тут. Сейчас им за банки, за вот эти по шее, за все прилетело. Здесь куча народу, которые женщины тут. Тоже на утру им прилетели мощные откаты. О, Господи. А что вам надо знать? Ну, то есть, короче, враги, которые вас и ваших детей в каких-то блокировках баночных держали. Мы с вами настучали им мощно так по голове. Здесь детей еще могли блокировать. Но здесь эти люди имеют доступ к вашим фотографиям и фотографиям ваших детей. Вчера вот я на вашем же варианте скрутку сделала. И там догнала всех. На утру опять же. Что еще надо знать? Что и аспид защищает. У вас развилка, сейчас невозможно вам никаких печатей присобачить. Какой-то мужчина, неправильный выбор. Ничего. И водоворот. И мужику смерть через какое-то зелье. Тут у вот этих женщин еще один мужик помирает. Через какое-то зелье. Ох, Господи. Вот эти женщины, они, получается, они тоже как-то между собой связаны. А как они связаны? Вот эта крыса, эгоистка
и какая-то княгиня, которая поперлась, та на кладбище пошла переклады делать. Это крыса сидит, у нее блокировка, она в карме и в затмении. Эгоистка тут еще на вас клепала. И все вместе, они еще вас держали в каких-то банках вместе с детьми. Вот у них опять же какой-то мужик есть в доме. У мужика больное сердце. И мужику прилетел... И мужику прилетел бумеранг за черную магию. Здесь еще один мужик умирает, понимаете, у ваших врагов. Вот эти вот женщины, получается, здесь черная кошка какая-то. Ну, вы с ней боретесь, вы должны знать, кто это. Потом княгиня, которая ночью ходила на кладбище, сегодня переклад вам пыталась сделать. Потом крыса, которая заблокирована, сейчас у нее в голове тьма, тьмущая, и она в карме сидит, вообще не соображает, что происходит. Четвертая, эгоистка, да, их 4. За черную магию, вот вчера мы сделали, тут на ваших детей, тут херней страдали, да, по детям там. Коллектив же какой-то вызывал мужика тут, колдуна. Ну, про колдуна мне сейчас ничего не говорят. Мне сейчас говорят, что у этих женщин, 4 женщины, которые с вами тут борются, да, переклады без конца какие-то делают. Это тоже, скорее всего, это рабочая сфера. У людей полное безденежье сейчас. Вы когда-то этим людям давали руку помощи, знаете, этим людям вы как-то помогали. Вы проявили себя как благородные. У кого-то этот, сука, даже может быть родня бывшая. У кого-то это родня. Вот эта княгиня, это заловка, потом ее там дочери, снохи. А у кого-то это люди с работы. Слушайте, у кого-то это родня будет по мужу, родня по отцу. Сегодня тоже они пытались вас в банках все каких-то держат, чтобы ваши дети к вам не дошли. Блокировки вам делают, а вас, ваш ресурс весь забирали. Да? Теперь, у кого-то это родня. Сегодня тоже пытались это сделать, сразу получили бумерангом по морде. И у них мужик умирает. У мужика больное сердце. У кого-то, у ваших бывших родственников больное сердце, там мужика не потеряют. За черную магию и мужик не старый. Здесь еще у одних больной мужик теперь. У кого-то у вашей родни. Если мальчики смотрите, все равно это на вас нападали род отцовский, кто-то из рода отцовского, да, там дядьки со своими женами. Мальчики, к сожалению, хочу еще что сказать. Если ваша родня уничтожала вашу женщину, то тогда вам тут писец кому-то. Какому-то если ваша родня уничтожала женщину, то мужчине, кто смотрите меня, вам может прилететь по сердечной чакре, потому что там в сердце развивается нехорошая болезнь. Если только вы знаете, что незаслуженно вашу женщину уничтожали. Даже кто-то, смотрящий меня, здесь несколько человек есть. Я не хочу вас пугать, но я должна говорить правду. А если, мальчики, смотрите, у кого отцовская ветка там на вас нападала, на вашу маму, на вашу женщину, короче, там они потеряют мужчину. Ну, не дай бог, что если вы знаете в курсе вот этого всего, что вашу женщину уничтожали, а вы никак за нее не заступились, то тут вам может прилететь. Здесь идет, вот в вашем варианте там смерть через раковую опухоль, там скорее всего что-то, знаете, лимфатические узлы какие-то вижу, да? Под мышками что-то разрослось, опухоль. А вот здесь у человека раковая опухоль. В сердечной чакре, с сердцем связана.
И тоже мужику будет смерть. Я не знаю. Короче, должна все сказать. Во втором случае здесь тоже потеряет мужчину. Ваши враги. У кого-то могут быть это родня вашего бывшего, да? Там, если заловки, то они могут потерять своего сына. И мужчина такой, знаете, ну, лет 40, 45. Или у кого-то эта толпа, опять же, с работы. И все равно эти женщины как-то объединены вместе. У вашего лютого, истинного, да, искреннего врага будет потеря мужчины. И мужчина такой 45 лет где-то. Сердце там остановится. Там что-то сердцем конкретно. Вам били по сердцу, чтобы вас тут отправлять на тот свет. Теперь силу ударили туда. Ну, обратка пошла. Вас блокировали с детьми вместе, понимаете, да? Вы долгое время могли тут и с детьми не общаться. Или дети как-то от вас отдалились. Они тут херней страдали, всякой разной. Мальчики, а если кто-то тут, конечно, я не знаю, как вас защитить. Если ваши родственники незаконно вашу женщину там уничтожали, ну это 0,10%, мало. Но все-таки человека 3 таких меня смотрит, которому может по вам по сердцу прилететь. За неправильные дела ваших родственников, которые уничтожали женщину, которая родила вам детей. Вот так могу сказать. Ну, вот такой вот расклад был. Что нужно знать? Здесь фиолетовые. Прорабатывайте обиду, отпускайте. Бинарки сами не создавайте. Как бы мы их не отсекали своими мыслями постоянно, вы опять создаете эту бинарку. Убирайте все обиды. Если обиды там на ваших бывших, ну, это можно сделать всем, да, если вы понимаете, что у вас есть на кого-то обида, сядьте, проработайте, пропишите эту обиду, отпустите это, чтобы больше не создавать бинарки ни с врагом, ни с другом, ни с бывшими, ни с какими, понимаете? Потому что бинарный канал вы сами мыслями создаете. 150 раз будете вы его отсекать, но если вы об этом все время думаете, вы опять раз и создали этот, раз и создали. Нет. Проработайте, пропишите, прям время уделите себе. И когда все это пропишете, когда все это сожжете, и когда уже все остынет, пепел, высыпьте с балкона на улицу, развейте это. И вам станет намного легче. И вы не будете уже постоянно вспоминать этих людей. Вот такой был расклад. Ну, жесткий, жестко идет. Бумеранги идут жестко. Оставайтесь сами людьми, берегите себя, своих близких. Не нападайте на абы кого, не зная, на кого вы нападаете. Знайте, кто ваш враг. Не знаете врагов, лучше проговаривайте. Враг знаемый и незнаемый, истинный, лютый, да. То есть проговаривайте, что на кого-то конкретно не нападайте, потому что кому-то тут прилетает вам. С вами я, Амира. Хорошего дня всем.